Всем привет! Сейчас вы увидите по-настоящему шокирующую информацию. Она ко мне попала случайно, и я уверен, что по центральным телеканалам такое вы не увидите. Репортаж о том, как наши доблестные врачи буквально по частям разбирают людей на органы. Поэтому распространяйте это видео всеми возможными способами, оберегайте своих детей, следите за своими родственниками и знакомыми, чтобы они не садились ни под каким предлогом в карету скорой помощи. В Москве разгорается громкий врачебный скандал. Медики, не спросив ни у кого согласия, буквально разобрали на органы девушку, ставшую жертвой ДТП. Возмущенные родственники обратились к правоохранителям, но оказалось, закон на стороне врачей. Дело не только в этике. Возникает вопрос, будут ли эскулапы до конца бороться за жизнь пациента, которого уже определили в доноры. Операции по пересадке сложны и очень дорого стоят. Подходящий орган порой дожидаются годами. Дмитрий Кулько о странной презумпции невиновности. Молодая и одаренная, гордость семьи, 19-летняя Алина Саблина поступила в столичный вуз. Но спустя 2 года в родной Екатеринбург позвонили врачи. Вашу дочь сбила машина на пешеходном переходе. Шансов выжить мало. Неделю родственники Алины Саблиной дежурили возле реанимации в больнице имени Пирогова. Но не приходя в сознание, девушка скончалась от тяжелейшей черепно-мозговой травмы. За пару часов до ее смерти медики не пускали близких в палату. Спустя месяц после трагедии они пришли в ужас, узнав о том, что Алина тайно стала донором органов. У нее изъяли сердце и почки. Но разрешение на трансплантацию не давала ни сама Алина при жизни, ни ее родственники. В семье сразу возникли сомнения, а в этом случае боролись ли за жизнь девушки до конца? Ведь получается, что к операции по пересадке органов готовились при ее жизни и родным почему-то не говорили. Адвокат нашел еще более шокирующие факты в заключении патологоанатома. Оказывается, Алине удалили не 2, а сразу 6 органов. Также отсутствует кусочек нижней доли правого легкого. Надпочечники также удалены в стационаре для трансплантации. Но следователи не нашли преступления в действиях врачей. Все по закону. В России действует презумпция согласия. То есть все граждане по умолчанию доноры органов. Чтобы выйти из списка, нужно писать специальный отказ. Об этом, конечно, мало кто знает. Отказ могут оформить и родственники. Но парадокс, им сообщать о трансплантации никто не обязан. Действительно, вдруг еще откажутся. Родители Алины обвиняют медиков в бесчеловечности и намерены доказать свою правоту в суде. Но эта презумпция, она искусственная. Она создается искусственно врачами, потому что они не информируют о том, что человека готовят к изъятию органов. И была в этом определении такая фраза: не морально, не этично спрашивать родственников о возможности изъятия органов сразу после смерти родственника. Это очень так странно звучит, потому что предполагается, что морально не спрашивать, а изымать, даже если родственники находятся в больнице. И это второй случай скандальной трансплантации всего за неделю. Прокуратура проверяет действия врачей в подмосковных Люберцах. История один в один. В больнице изъяли почки пенсионера через 15 минут после его кончины. В документах еще пометили, что мужчина якобы бездомный. Но на все обвинения родных медики также отвечают выдержкой из закона. Мы, учитывая статью 8 Федерального закона по трансплантации, можем коллегиально принять решение о донорском заборе без предупреждения, если на момент смерти пациента и принятия этого решения не было никаких письменных и устных заявлений от родственников или самого пациента. Юристы изучили практику пересадки органов и не нашли ни одного случая, чтобы врачей привлекли к ответственности. Но подавляющее большинство родственников умерших даже и не догадывается, что хоронят тело без внутренних органов. Эти истории взорвали интернет комментариями: «Не хочешь умереть в больнице от простуды? Пиши отказ от донорства». И здесь стоит вопрос, будет ли врач лечить этого пациента или позвонит просто соответствующей бригаде, чтобы та уже была готова, ждала, да, на предмет того, чтобы дать этому молодому человеку умереть, да, и в последующем изъять эти органы.